Смотри на небо ты, всегда смотри. Когда бывает трудно, горько, плохо, молитвенно с Всевышним говори, пред Ним себя осознавая крохой. Когда по отношению к тебе земное все настроено враждебно, держись за небо. Главное в судьбе смотреть туда доверчиво, хвалебно. Смотри на небо, пусть со всех сторон тебя как горы беды окружают, а ты смотри туда, где белый трон. Верь, в небе за тебя переживают, а на земле сегодня царство тьмы. За наши души здесь идет борение. Как важно, чтоб смотрели в небо мы, когда проблем до головокружения. Бог может в одночасье все решить, убрать воздвигнутые тьмой барьеры и жизни сложность переворошить. Смотри же в небеса глазами веры. Смотри на небо, каждый день смотри, и там однажды, как вознаграждение, увидишь негасимый свет зари грядущего Христа, твое спасение.